Привет всем, кто заехал на огонек. Сегодня на связи владелец Geely Coolray Flagship Sport. Человек, который честно рассказал все, что думает о своей машине, не стесняясь в выражениях. Красивый снаружи, с характером внутри. Но так ли все радужно после нескольких месяцев эксплуатации? Скрипы, климат-контроль, который не контролирует климат, и бензобак, который заканчивается раньше, чем ты успел привыкнуть. Подробности внутри. Расскажу о своем Geely Coolray. Здесь отмечу плюсы автомобиля. Покупал я максимальную комплектацию Flagship Sport. Лично для меня это красивая машина, как снаружи, так и внутри. Дизайн салона очень понравился. Там есть красивая атмосферная подсветка, большая панорама и мягкая отделка с имитацией под кожу. Понравился ближний свет автомобиля. Он очень хорошо и далеко светит, поэтому на неосвещенных трассах не испытываешь дискомфорта. Сразу же подкупает хорошая динамика. Садишься за руль, а она даже в обычном режиме так и хочет улететь вперед. В спорт-режиме она стартует так, что вжимает сиденье и голова опрокидывается назад. Да, динамика здесь есть, и она предсказуемо делает свое дело, как и должна на бумаге. Но любой автомобиль рано или поздно начинает показывать, что именно в нем сделано небрежно. Coolray не стал исключением, просто сделал это раньше, чем хотелось бы. Электроники здесь по меркам современного китайского рынка немного, это факт, это не оценка. Тем не менее, и того, что есть, хватило, чтобы начать удивлять буквально в первые часы после салона. Первое, с чем я столкнулся, самопроизвольно включающиеся обогревы задних сидений. Казалось бы, мелочь, но здесь важно понимать, как это работает. Никакой регулировки интенсивности. Либо выключено, либо включено на полную. Это не плавный подогрев, это полноценная жаровня под обивкой. Я обнаружил это не сразу. Обнаружил, когда оставленный на заднем сиденье шоколад превратился в лужу. Звучит смешно, но это предсказуемое следствие бинарной логики в системе, которая включается сама по себе. Очевидно, что такое поведение не норма. У меня на других машинах ничего подобного не происходило. Садишься, едешь, обогрев делает то, что ты ему говоришь, и не проявляет инициативы. Здесь же своя воля. Дилер в итоге заменил все по гарантии, и больше этот сюрприз не повторялся. Но сам факт того, что первый глюк настиг меня раньше, чем я успел доехать до дома из салона, это, как мне кажется, говорит о качестве контроля достаточно красноречиво. Производители давно знают, что соевые изоляционные материалы привлекают грызунов, и все равно продолжают их использовать, потому что это дешевле. Мне в дилерском центре объяснили, что проводка под капотом на этом автомобиле у них буквально деликатес. Грызуны едят ее с завидной регулярностью. И я там был далеко не первым с такой проблемой. Это, конечно, занятно. Парковался я в тех же самых местах, что и раньше, с другими машинами, и ни одна мышь ни разу не проявляла гастрономического интереса. Что именно в этой проводке такого привлекательного? Вопрос к инженерам. Я не склонен винить в этом автомобиль. Крысы есть крысы, они не читают брошюры. Но показательно другое. То, что подобные случаи в дилерском центре уже поставлены на поток, означает системность. Это не невезение конкретного владельца. Это предсказуемое следствие того, что материалы изоляции почему-то стабильно привлекают грызунов именно на этой модели. Совпадение? Исследования в области автомобильной инженерии давно показывают, что состав изоляционных материалов напрямую влияет на подобные риски. Параллельно с этим я несколько раз возвращался к дилеру по другому поводу. Климат и печка работали не так, как должны. Это уже не разовая история и не забавный эпизод, который можно пересказать за ужином. Это хроника визитов. Приезжаешь, объясняешь, ждешь, уезжаешь, возвращаешься. Любой, кто хоть раз проходил через этот ритуал с гарантийными обращениями, знает это ощущение. Когда ты уже не покупатель, а постоянный посетитель сервиса с абонементом. Климат в этой машине не работает, и исследования владельческого опыта по таким моделям это подтверждают куда убедительнее любых ощущений. Система либо жарит, так будто ты едешь в сауне на колесах, либо дует холодом при любых настройках. Режим авто, ручной режим, без разницы заданная температура существует только на экране, не в салоне. Я почитал отзывы других владельцев и убедился,
Это не мой конкретный экземпляр, это системная история для модели. Когда одна и та же проблема воспроизводится у сотен людей, это уже не дефект, это конструктивное решение. Дилер проблему так и не решил. Это важно зафиксировать отдельно. Несколько визитов, объяснения, диагностика и ничего. Есть вещи, которые просто не чинятся, потому что чинить там нечего. Это изначально так и задумано. Или изначально сделано без необходимого запаса точности. В любом случае итог один. Я платил за автомобиль с климат-контролем, а ездил с окном приоткрытым зимой. А теперь поговорим о стоимости обслуживания. И здесь данные говорят сами за себя. Логика дилера звучит примерно так. Джили – это же Volvo, а Volvo дорогое. Это, конечно, сильный аргумент. Только Volvo при этом обычно держит температуру в салоне. Платить как за премиум при качестве, которое не справляется с базовыми функциями, это не позиционирование. Это просто маркетинг, не подкрепленный ничем существенным. Мультимедиа в этой машине – тема, которую производитель явно предпочел бы обойти стороной. Нет нормального подключения смартфона. И это в автомобиле, который продается как современный, технологичный, почти премиальный. Чтобы получить CarPlay, нужно купить отдельную коробочку, потом установить приложение на головное устройство, и все это с риском потерять гарантию. Очевидно, что так это не должно работать. Это не придирки, это базовый стандарт, с которым справляются автомобили в 2 раза дешевле. Подогрев руля включается исключительно через экран, через меню климата, несколько касаний. Зимним утром, когда руль промерз, ты не просто жмешь кнопку, ты ищешь нужный пункт в интерфейсе. Это элементарно решается отдельной физической кнопкой, и любой, кто хоть раз проектировал эргономику салона, понимает это. Исследования в области UX давно показывают, чем больше шагов до базовой функции, тем выше раздражение водителя. Здесь таких решений, к сожалению, предостаточно. И все это существует параллельно с климатом, который я уже описывал. Жара при минимальной температуре, холод при максимальной. На практике это означало одно. Зимой я ехал с приоткрытым окном, потому что иначе в салоне было физически некомфортно. Я не думаю, что это то, что имеют в виду, когда говорят о продуманном пространстве для водителя. На самом деле это просто система, которая не справляется с задачей, для которой создана. Багажник тут просто маркетинговая жертва на алтарь просторного салона. И исследования покупательского поведения давно показывают, как именно производители расставляют приоритеты в ущерб реальной функциональности. Его пожертвовали ради простора в салоне, и это, очевидно, было маркетинговым решением, а не инженерным. Продать увеличенное пространство для пассажиров проще, чем объяснить, почему в машину не влезают обычные покупки из супермаркета. Любой, кто регулярно ездит за продуктами или возит что-то крупнее сумки с ноутбуком, рано или поздно упирается в этот выбор. И он оказывается не в его пользу. С ростом выше 190 см никакие регулировки сидений не решают проблему. Исследования по антропометрии это подтверждают, и производитель об этом знал. Под 5-й точкой мягко, как будто проваливаешься, в ногах твердо. Это не вкусовщина и не придирки человека с завышенными ожиданиями. Это конструктивная ошибка, которая превращает каждую поездку дольше 20 минут в упражнение по поиску терпимой позы. Исследования эргономики давно показывают, неправильная посадка – это не дискомфорт, это нагрузка на позвоночник. На самом деле это просто важно. И при всем этом кожа на водительском сиденье замялась уже после первых поездок. Не после года, не после сезона, после первых поездок. У машин, которые позиционируют себя как почти премиальные, материалы салона обычно выдерживают хотя бы гарантийный период. Здесь этого не произошло. Это не износ, это качество материала, которое было предсказуемым еще на этапе производства. Просто никто не посчитал нужным это исправить. Скрипы и сверчки в салоне – предсказуемое следствие того, что производитель выбрал более дешевые материалы и сэкономил на контроле качества сборки. Это предсказуемое следствие того, как были выбраны материалы и как была организована сборка. Через несколько месяцев эксплуатации салон, который казался красивым в шоуруме, начинает звучать. Что-то стучит в правой пассажирской двери. Именно тогда, когда играет музыка. Именно на той громкости, которая должна была это заглушить. Дилер называет это нормой. На самом деле это просто означает, что никто не собирается это чинить.
Управляемость на высокой скорости измеряется физическими параметрами, и исследования краш-тестов и динамических испытаний дают по этому поводу вполне конкретные цифры. Узкий кузов, приподнятый центр тяжести, небольшая масса – все это физика, а не вкусовщина. При скорости выше 130 машин начинает сносить встречным потоком. Любой, кто ездил по открытой трассе в ветреную погоду, знает это ощущение. Руль живет своей жизнью, и ты не столько едешь, сколько удерживаешь. Это не характер автомобиля, это его конструктивный предел, который производитель просто не посчитал нужным обозначить в буклете. Все эти проблемы – скрипы, климат, посадка, управляемость – работают в связке, и именно так их нужно рассматривать. Они складываются в ежедневный опыт владения, который очень трудно игнорировать. Каждая поездка добавляет что-то к этому списку. Дилер разводит руками. Отзывы в интернете подтверждают, что ты не один. Это не частный случай, это системное качество продукта. Просто его очень удобно не замечать, пока машина новая и пахнет салоном. 11-12 литров на сотню при баке на 300 километров. Элементарная математика, которая очень быстро превращает каждую поездку в логистическую задачу с заправками вместо маршрутов. Любой, кто ездил на машине с маленьким баком, знает это ощущение. Ты постоянно держишь в голове заправки, постоянно считаешь, постоянно немного тревожишься. При этом бортовой компьютер методично рисует 6-7 литров, цифру, которая не имеет никакого отношения к реальности за окном. Теперь об оптике. И здесь все очень показательно. Производитель поставил светодиоды буквально везде, и это очевидно должно было читаться как премиальное решение. Но задние поворотники остались архаичными лампочками. На фоне ослепительно ярких стоп-сигналов они просто теряются. Ты моргаешь, а водитель сзади, скорее всего, этого не видит. Это не вкусовщина, это вопрос безопасности. Исследования восприятия световых сигналов показывают, что контраст яркости напрямую влияет на время реакции. Здесь этот контраст работает против тебя. И все же, при всем этом, я считаю машину неплохой по соотношению цены, качества и удовольствия. Это важно зафиксировать честно, без снисхождения. Просто нужно понимать, неплохая в данном контексте означает лучшая из доступных в этом сегменте, а не хорошая в абсолютном смысле. Это разные утверждения, и их очень легко перепутать. Особенно, когда очень хочется, чтобы покупка оказалась правильной. За 2 миллиона рублей это очевидно конкурентное предложение, если смотреть на то, что рынок предлагает в этом сегменте прямо сейчас. Светодиодная оптика, мультимедиа, климат, кожа, подогревы. На бумаге список выглядит убедительно. Именно так это и продается. Перечнем опций, который создает ощущение ценности. Но любой, кто хоть раз покупал машину по списку характеристик, знает, как быстро этот список перестает иметь значение при ежедневном использовании. На самом деле вопрос не в том, что ты получаешь в день покупки, а в том, что происходит дальше. Гарантия заканчивается, и вот тут становится по-настоящему интересно. Климат, который не держит температуру. Мультимедиа, которая требует обходных решений. Сборка, которая начинает скрипеть через несколько месяцев. Все это предсказуемые следствия того, как автомобиль сделан. Это не невезение и не случайность. Исследования надежности показывают, то, что проявляется в первые 2 года, после гарантии не исчезает, оно накапливается. И вот это, пожалуй, главное, что нужно понимать про такую покупку. Я не захотел владеть ею долго, и это само по себе диагноз. Когда человек избавляется от относительно новой машины не потому, что нашел лучше, а потому, что просто не хочет узнавать, что будет дальше, это не история успешной покупки. Это история разумного выхода до того, как счет станет некомфортным. Элементарно. Если этот честный разбор Coolray помог тебе не попасть в красивую ловушку с истекающей гарантией, жми лайк, потому что именно такие видео должны находить людей до покупки, а не после. На канале есть и другие материалы по Geely Coolray. Там владелец продолжает историю, и финал куда более неожиданный, чем ты думаешь. Увидимся в следующем видео, где без рекламных буклетов и без купюр.